Как вам живется в Донецке? Нам, нам живется... Мы, у нас все хорошо. Но э, это понятие относительно, потому что, к сожалению, сейчас очень сильно активизировались вот эти сепаратистские настроения. И, наверное, много причин для этого. И ты пытаешься понять, почему люди вот так себя ведут. И у меня как бы... Такой вопрос возникает, вот даже для себя, да, возможно, найти, как, как возможно найти с этими людьми вообще взаимопонимание, для меня сейчас это невозможно, потому что, если даже не брать в расчет нанятых, как бы нанятые группировки, а они там есть, то есть нанятые группировки, как бы, сейчас я уже называю их террористами, после того, что они сделали сегодня, утром и вчера. Вот, все равно на эти митинги приходят и определенные обычные люди, пенсионеры приходят, рабочие. И э, несколько раз вот до этого на этих митингах сепаратистских я пыталась вступить с ними в контакт, как бы поговорить, спросить их аргументы, донести свои аргументы. Но они, но они как не слышат тебя, не хотят слушать, не хотят воспринимать, я не знаю. Э, Совершенно не знаю, как вот возможно возможно ли построить с ними вообще какой-то диалог, разговор, а, потому что люди уже приходят со своим таким сформированным каким-то мнением с отсутствием критического мышления и просто напичканы а, пропагандой со стороны России, которая ведется и как бы бывшего президента и партии регионов. Uh -huh. которая... Ну, это такие общие вещи. А как конкретно в вашем жизни, какие были выпадки с вами? Вот вчера, позавчера, что с вами траплялось? что вы видели? как бы сначала вообще движение Евромайдана, у нас был свой Евромайдан в Донецке, я была его участницей, я была не организатором, не активистом, но участницей, ходила на него постоянно, но с конца января Ходить на Майдан стало просто невозможно, потому что нас постоянно атаковали бандиты, вот, вот эти ну, титушки, да, их называют, их было много, и мы были в меньшинстве. И это было и на День Соборности, и бросали там в активистов, и просто в людей, которые пришли, люди разного возраста, за Украину стояли в большей степени. Мы никогда не кричали никаких э, других лозунгов. И за Европу мы мало говорили. Мы говорили больше за Украину, и держали украинские флаги и пели гимн. За это в нас бросали и камни, и лед, и краски, и зеленки. Вот. И дошло сюда до такой степени, что мы не смогли собираться больше. И около месяца вообще не собирались. А потом, then, uh, когда... Начались вот эти сепаратистские волнения. У нас было организовано несколько акций проукраинских, за единую Украину. И очень, что порадовало, пришло несколько тысяч людей, обычных людей, которые мы собрались просто по интернету. Их никто не приглашал. Просто так мы собрались. И были у нас эти акции. Приходили люди разных возрастов. Было много студентов и много пожилых было среди людей, которые хотят видеть себя в Украине и социруют себя с Украиной. Вот, но такое наше последнее как бы, митинг, наш такой закончился убийством и черепно-мозговыми травмами, потому что митинг был в конце, как бы на протяжении митинга в нас бросали петарды, начиненные стеклом камни, и бутылки летели, яйца, это все длилось около часа. В конце митинга пророссийские сепаратисты, они вообще, ну то есть там были сепаратисты, и там были какие-то нанятые как бы боевики, то есть не все это делали, да, не все бросали митингующие пророссийские что-то, но были определенные группы нанятых боевиков, и они вступили потом в драку с нашей самообороны Майдана, и это все закончилось убийством одного нашего активиста и черепно-мозговыми травмами и другими ранениями у других. Вот. Но как бы было ужасно, что некоторые, что в этой толпе про российского митинга можно было видеть даже некоторых иногда там, женщин и так далее, которые на это все смотрели и кричали Россия. Но как бы несмотря на это все, Донецк, он, на самом деле не такой Донбасс. В нем, да, есть определенный процент вот, жителей, которые на данный момент имеют такую точку зрения, но это не лицо Донбасса, и не все жители в Донбассе э, думают так. Очень много, к сожалению, жителей, которые просто являются, э, как сказать, аполитич, ну, даже аполитичными и не проявляют никакую гражданскую активность. То есть они предпочитают занимать позицию, вообще не вмешиваться, ничего не делать, потому что они глубоко уверены в том, что ничего нельзя изменить, и все решили за них. Я бы сказала, что это большинство жителей вот таких именно... Вот, вот эта пассивность присутствует, к сожалению. А пассивность, это берется, как я думаю, из-за вот, тяжелого экономического состояния у многих, а из-за страха присутствующего, страха за день. Вот, и это все выливается в пассивность, либо в агрессию.